Сміятися Оксана Калетник, народний депутат України, член бюджетного комітету, можливо, теж посміється разом з нами. Добрий день, пані Оксано. Ви сьогодні за що голосували? Скажіть, будь ласка, починаючи з закону про державний бюджет України і потім оці скандальні законопроекти. За що ви особисто голосували? Ну, я думаю, что суть обсуждаемых вопросов уже достаточно прошло времени для того, чтобы ознакомиться с теми законопроектами, которые были проголосованы. Ну а бюджет понятно. Ну так а давай теперь это относительно публика. за бюджет вы голосовали. Конечно, голосовала. Да. В обязательном вас. порядке мною лично были проголосованы весь пакет законов, который сегодня предложен. В отлагательных условиях был э вопрос, связанный с. Э последний законопроект по амнистии. Он вызывал у нас вопросы, вплоть до разъяснения лидерам партии, что, в общем-то, в принципе, этот законопроект следует поддержать, что смущало нам в нем. Давайте, извините, пожалуйста, давайте все-таки сначала до бюджета, а потом мы до этого до пакета скандальных законопроектов мы перейдем и поговорим. По бюджету. При этом вы критиковали, власне, принятый бюджет, сказали, что а Министерство всей... доходов и сборов доводится суттево там закручивать гайки, собирать, здається, там близко 9 на самом деле, я не отказываюсь сегодня ни от одной своей фразы анализ бюджета я думаю что мы об этом с вами поговорим так. но давайте в общем-то действительно остановимся на том в, каком сегодня, в какой сегодняшней ситуации мы находимся и что происходит ситуация политизирована до такой степени что действительно любой вопрос уже он доводит ситуацию до взрыва мы понимали мы как действительно политическая сила, отдаем себе отчет, что сегодня спекуляции, которые происходят между оппозицией и властью, когда они недоговорабельны, это раз. Оппозиция, которая не в состоянии сегодня предложить какой-то четкий план действий, она не в состоянии предложить его никак вне, никак внутри себя, эта ситуация действительно напоминает просто затяжную болезнь. И если бы она касалась кого-то другого, не в целом государства, можно было бы смотреть на это просто остро, как говорится. Вибачте, мене, Поэтому мене... по большому счету, в сегодняшний момент, а учитывая, что, знаете, вдруг же не бывает. Поэтому стривайте, по большому счету, вибачте, ласка, видели, я, каким я вас, образом У меня сегодня дуже важкий день, тому що я ставлю політикам прямі прості запитання, у відповідь отримую інформацію про щось взагалі настільки не пов'язано, тобто отримую такий коктейль політичного дискурсу якогось і загальних фраз, ще раз прості питання. Ви критикували бюджет Чего вы за него голосовали? Потому что сегодня мы не живем в линейных процессах. И я. Стоп, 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 стоп. Что это за... Не, давайте так. Мы не на философском факультете. Вы немножко... Жизнь давайте, у нас сплошная, у нас у нас сплошная философия. Потому что, на самом да. деле, не проголосовав сегодня за бюджет, мы отправились бы еще в больший коллапс, чем мы сегодня имеем. Как в политическом плане, так и в э, социальном плане. Я об экономике не говорю, потому что мои позиции относительно того, как бюджет сегодня э, заявляется, что он, в общем-то, бюджет развития, никакой он не бюджет развития. Это бюджет, на самом деле, более-менее стабильный ситуацию в поезде, который уже идет под откос. Я всегда называла этот бюджет именно такими словами, и сегодня, в общем-то, даю ему именно такие оценки. Что в нем есть сегодня стабилизирующим фактом? То, что наконец ну, закончены эти вот, в общем то спекуляции. Понимаете, ситуация: вы не сидите в парламенте и не видите, как расшатывается ситуация. По большому счету, когда заложниками становится сама страна и люди, к сожалению, действительно не самые худшие люди в этой стране. Хіба влада не бере участь у цьому розхитуванні ситуації? Скажіть, будь ласка, очень активно вместе з Тому, чому, поэтому... ви, чому ви підтримуєте в даному випадку дії а влади? А Я ми... не можу зрозуміти, де ваша послідовність ваша і до нія. А ви посмотрите тобто, по большому счету поставить. Послед... Як так можна? Отвечаю, последовательность политической силы, к которой я принадлежу, абсолютно четкая. Вы видели, насколько мы проявили, мы в одиночку остались, когда и оппозиция, и власть голосовала за пакет законов, связанных с Евроассоциацией. Потому что именно мы реально, вычитывая экономику этого объединения, понимали, что сегодня вопрос не о том, хотим ли мы действительно, собственно говоря, идти в более демократическое пространство и так далее. Хотим ли мы действительно выстраивать законную плоскость в нашей стране, чтобы она работала абсолютно для всех. Вы скучаете, как только вам на самом деле начинаешь... Я не умею коротко говорить, может быть, поэтому... Может, вам надо было пригласить кого-то другого? К сожалению, это так. Так вот, мы остались... Мы остались тогда в одиночку, да, то есть сказать, что мы, по большому счету, мы та политическая сила, которая ратует за стабилизацию страны и очень хорошо себе представляем, что это такое. Поэтому, по большому счету, зная, что проголосованный бюджет, это дальше, в общем-то, раскачивает ситуацию. Это раз. И второе. Сегодня действительно, и все видели, что в проекте бюджета, и ни строчка и не изменилась, социальные аспекты в нем были заложены. И эти социальные аспекты выражаются в повышении минимальной заработной платы. Да, это идет со второго полугодия, но эти деньги людям необходимы. И э, если оценивать реально бюджет, за который сегодня произошло голосование, а эти социальные выплаты по букве закона являются первоочередными, то, знаете, мы в экономике страны дошли до момента, когда строчка в бюджете уже практически ничего не значит. И сегодня завышенный ВВП, завышенная доходная часть бюджета приводит к следующему, что мы будем наблюдать как минимум первых полгода бюджет, это некая тумбочка, в которой что-то положено деньгами, а что-то обещаниями. Но то, что положено деньгами, к ней доступ есть разными способами. Кому-то просто в плане, в рамках договоренностей, а кому-то согласно четко действующей нормы. Так вот, эта четко действующая норма будет покрывать два аспекта выплат из бюджета. Это социальные выплаты, то есть все то, что касается минимальной пенсии, минимальной Заработной платы, льготного выплат, льготных пакетов выплат, которые заложены в бюджет, если захотите, мы об этом поговорим. И второй аспект это обслуживание, кредит, обслуживание ранее взятых кредитов. Итак, я считаю, и мой прогноз, что на ближайшее время бюджет способен будет поднять именно социалку и, бюджетник, и бюджетников, и второе обслуживание кредитов. Все остальное намриенное в этом бюджете будет подвергаться еще пересмотру. И такая все. статья в кодексе существует. Именно поэтому я голосовала за бюджет, потому что я считаю, что это стабилизация ситуации. И лучше голосовать за то, чтобы процесс двигался, потому что топтаться на месте и... Не брать на себя ответственность и ждать, пока на самом деле все это взорвется, да и взорвется совершенно не зная откуда, это безответственность. Давайте. И как минимум эта ответственность какая-то политическая сила должна брать на себя. У нас был очень серьезный... Понял, Александр, внутри давайте партии. я вам ставлю этому пытание. Вы скажете еще... Что... Но я же рассчитываю, что вы устали. Да, не Пока не, не, я вы не говорю, не -не -не -не. вы отдохнули. Вы скажете, что я долик, что вы не можете коротко говорить, то я вам в этом уда помогу. Mm -hmm. Выправлять ему разом цены долей. Давайте по конкретиці, ви член бюджетного комітету фінансування органів влади в порівнянні з бюджетом 2013 року і порівняно з потомою часткою там. державных надходжений, надходжений до державного бюджета, в этом году сбільшується? Нет, меньше. нет. Не Давайте изменяемся? в некоторых, Давай так, по, э, по, некоторым, э, ну, например, так, администрация президента сбільшується финансирование в 2014 году? Значит, вроке. идем с вами по, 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 скажем так, изменениям. Так, так. увеличение, увеличение. Администрация президента, обслуживание деятельности президента, плюс 32% к тому, что было в прошлом году. На, на плюс 20% процентов перевезения авиационным транспортом, плюс 1,3 миллиона выплаты державных премий. Далее, МВС. Давайте это Кабинет министров и Державное управление справом еще. Державное управление спаром, я вам ее назвала, в него входит. И, а, то-то в целом, конечно, да. Администрация... эта цифра 53,3 миллиона. На третину в этом році взрослая финансирования президента, его администрации, державного Но правительства. Мы же, Правильно смотрите, мы с вами смотрим, что сюда включено. В них есть порядка двух Зрастает. выплаты державных премий и так далее. То есть, что, да, зрастает. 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 что конкретно Зразумею. в этих цифрах существует, мы увидим после того, когда будут кошторисы. Да, кошторисы. К сожалению, Но, это же наиболее самом... да, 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 про, про это потом. Давайте так, кабинет мини... Нет, МВС. Кабинет... Давайте МВС, он МВС. он мне Давайте лежит. Да, так, вот звучало много заявлений относительно того, что он увеличивается в этом году. Неправда. Он уменьшается на минус 200 миллионов. В чем идет увеличение? почему оппозиция считает, и были заявления о том, что это идет увеличение? Дело в том, что бюджет, э, главные распорядники бюджетных коштов расписываются построчно. Они на самом деле, и когда в структуре головного распорядника оказывается еще какая-то структура, а э, в, в, и, идет э, административная реформа в Там рамках этой, резни, Конечно да. же, в mm -hmm. этом году мы видим, что количественно МВС меняется, с этим связано, собственно говоря, изменение в уменьшении их э, содержания, но к ним добавляется державно-прикордонная служба, это плюс 280 миллионов, угу. и э, э, створение демографичного реестру, который, в общем-то, угу. происходит в э, соответствующей службе, это плюс 400 миллионов. Интересная цифра на самом деле, потому что в конце года именно ну, господин Грицак... Э, ратовал за получение этих средств на действительно создание демографического реестра. Очень интересно, я думаю, не только мне, но и общественности заглянуть, какими ну, силами ладно. и каким тендером это будет выполнено. Так. Итого мы видим просто в этой строчке увеличение на 680 миллионов. Но, понимаете, когда мы сравниваем МВВС прошлого года и строчку этого года, то сравниваем огурцы с помидорами. Ну как? А если сравнивать огурцы Бежать. с огурцами, Бежать. то это минус 200 миллионов. Але по порядка факту 8... мы видим, что при прямому порівнянии выявляется еще милиция, но ну, точно министерство Нет. внутренних справ. Нет, министерство и? внутренних справ увеличилось э, исключительно потому что в его структуре появилась э, э, миграционная служба и державная прокордонная служба. Две этих службы. Тобто в, прошлом году они были, в прошлом году Окремо они были статьями, одни, да? отдельными Зрозумею. статьями. Минпалова энерго добавляется миллиард восемьсот восемьдесят семь. Это уже по факту, собственно говоря, рассмотрение вчера поправок из трех тысяч поправок мы рассмотрели 133 поправки. По, и по сути э, этого рассмотрения у нас добавилось Минэкономики плюс 48,5 миллионов, Министерство здравоохранения плюс 150 миллионов к существующим и по факту МЗС, оказал, э, то есть э, Министерство здравоохранения э, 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 вместе а... составило миллиард э, В мільярд сто помі охорони здоров'я зросло фінансування у 2014 році? році. Да. Там була дуже резонансна. Вона про те, що зменшується фінансування саме програм підтримки онкохворих да. дітей. Давайте я да. поясню ситуацію. Він тоже прячен. на комітеті був піднят, Був піднят господином Дубілем, представителем партії Батьківщина. потому что он активно опекается задачами Ахмадета, да. за что можно сказать ему спасибо. И опять же, вопрос кашторесов и расписа на все больницы, а не только Ахмадет, связанных с лечением онкобольных. То есть в структуре главного распорядителя бюджетных средств, то есть МОЗа, заложено миллиард сто. Как они будут расписывать эти средства и по каким программам это то, что, собственно говоря, является уже задачей самого МОЗа. И мы должны это с вами увидеть. Естественно, что то есть, сумма, которая была выделена на Ахмадет, то есть это э, в рамках э, годового бюджета. Год закрывается, сторона, сумма возвращается. Следовательно, главный распорядитель, как э, собственник этих средств, должен на разные программы и на разные э, подчиненные ему центры выделить эти средства. Дискуссия очень была серьезная в самом комитете, потому что действительно вопрос болезненный. Плюс, э, надо сказать спасибо э, средствам массовой информации. Ну, он был поднят, неважно в, да, э, в каком виде. и э, по факту было принято решение вчера комитетом создать э, рабочую группу, на которой должно быть рассмотрен вопрос увеличения выделения средств именно по этим проектам. Потому что у нас не покрытым даже по факту прошлого года остался поданный законопроект об лечении онкобольных за рубежом. Ну, слава Богу, дякуем журналистам, которые подняли эту тему. Депутаты ну, вообще, на, самом депутаты я депутаты ск... на эту увагу. Что... Паня Оксана, у нас просто ехали глядачка на скайпе, давайте с ней поспілкуемся. Вона вам поставить запитання, а не я. Слухаємо вас. Добрий вечір. вечір уже вечір. Так, звідки е... ви як вас звати? Назвіться, будь ласка. Мене звати Мотика. Я... Прошу як вас? звати? Оксана Мотика. Так, Оксана, так, так, так. Теска ваша сидить в студії. Можете її запитати? Е... Я маю таке питання до вас, пані Оксано, як людина до людини. Скажіть, будь ласка, у вас є совість? Риторичне питання, а конкретно по бюджету хочете щось запитати? Ні, ну можна Мені ощущення, Давай, скажете, є Скажете, скажете, так. Да. Ну, вона вважає, що є народний депутат Калітня каже, є, так. Ви очікували що? на іншу інше Це риторичне запитання, чи є у вас розум? А тепер, чи розумієте Оксана. ви, що цей бюджет є плювок в обличчя народу, включаючи і ваших виборців? Оксана, скажите, а вы э, чем занимаетесь в жизни? Сначала я вам задала питание. Но вы сказали, что бюджет есть плевок. Я не считаю, что это плевок, учитывая, что э, за моими плечами 20%, 20, лет активной жизнедеятельности я поставила на ноги не один рабочий коллектив, создавала не одну компанию, начиная с 90-х в этой стране, в этих условиях. Мы робили э, журналистские расследования процесса. Да. то есть, да. Да. Я то есть я то поэтому я хорошо понимаю, бюджет. что такое непринятие бюджета. Будь он хорошим, будь плохим. Окса... Но бездействие хуже смерти. Оксана, мы вам дякуем. Стосуется бюджету. Вы можете Конкретно. сказать, свои доходы за минулые три? Да. да, могу, они мне в декларации названы. Это 8,5 миллионов. Они задекларированы. Из этих средств я финансирую не только свою жизнь и свою активность. Из этих средств я финансирую еще фонд Батьковская Земля. вас? Пані Оксана, да, все я дякую. Дякую. А я, я вам дякую за запитання. Ви можете подивитися в інтернеті. Є досить багато журналістських матеріалів про бізнес родини Калєтніків, до якої належить наша сьогоднішня гостя. Яким чином вони заробили свої гроші? Там Олі, дуже, дуже, дуже дуже багато. Дуже багато з цього приводу матеріалів, в тому числі і журналістська агенція «Слідство.Інфо» інфо про це робила матеріали. Так що ви можете про це по. Почитати єдине прохання до гостей, все ж таки бути ну, поважати а, наших гостей, ну подай, ставити хоча б конкретні запитання. А, пані Оксана, значить, стосовно, все ж таки, от, наш колега, стосовно процедури прийняття бюджету, наш колега Сергій Андрушко, який знає всі входи і виходи, і знає все, що відбувається в Верховній Раді. Вчора, коли засідав бюджетний комітет, Поки депутаты от оппозиции чекали початку заседания этого комитета, где-то там тинялися в коридорах и на сходах. Сергей Андрушков поведомил, что вы в цей час вышли от головы бюджетного комитета пана Геллера про там, например, Можно про щось там. поправки. Размовляли. От да. Мы да. зараз хотим услышать. Это была версия да. нашого коллеги Давайте Андрушка, с... який слідкує за тем, що відбувається в Согласно, все надо придумать. Давайте для начала на самом деле, кто там был? На самом деле так. комитет, который должен состояться, был в 4, Переносился перманентно. Причины. Ну, вот в тех же кабинетах сидела, как оппозиция, То есть, потому что... Как что оппозиция? Это... Из оппозиции, ну, практически все. То есть заходил и господин Дубль, и был представитель УДАРа, и... В общем-то, на самом деле практически все... И, и был? Черноволенко. Единственное, кого я не увидела, это госпожу Слюз. Почему она, в общем-то, не заходила? То есть объясню, что происходило по факту. Так. Что происходило по факту? То есть в, в комитете не очень смело ведут себя депутаты для, при встречах с журналистами. Ну, это факт. Поэтому, в общем-то, по большому счету, что учитывая, что там есть эта дверь, за которую не пускают не только журналистов, лично я за дверь бюджетного комитета комитета пробираюсь только тогда, когда раз пять позвонишь в звонок. Так что вы не в одиночестве. Ожидали согласования определенных сбалансированных параметров и сформированного документа, который должен был выдать секретариат. Дело в том, что Действительно, внести все поправки в единый документ, свести это все, завести ответственно о сбалансированном бюджете – это задача секретариата и министерства финансов. Представитель министерства финансов, господин Мирковский, который, в общем-то, зам, вечный зам при всех министрах, независимо от того, к какому окрасу они относятся. Вспоминаю того же Пензенка, тоже присутствовал в этом. Сколько вы там пробовали в кабинете? Расскажите, пожалуйста. Я была минут 40, Андрошку посидела... Андрюшка укажет 6 годин, есть свитки в него. Давайте, у меня есть свидетели достаточное количество, что так. по большому счету... Я не только находилась в этом кабинете, я потом ушла в свой кабинет, угу. где тоже заходили в том числе представители э, разных оппозиционных сил. И э, ситуация не выглядела так, что там кому-то за дверью что-то давали, и поэто, а другим не давали. На, То -то... На, на самом деле, действительно, вы знаете, многие э, представители регионов э, нашего комитета ходили и спрашивали, а что-то на округ дали? А вот мне не дали. А что же это Будет, понимаете? И и То есть, я думаю, что на самом чем? деле, я считаю, что на самом деле такая практика, она всегда существовала. Я-то первый раз в парламенте. И для меня вот этот вот момент принятия бюджета, я реально сделала выводы, что э, профессиональной подоплеки в принятии бюджета нет. И те, которые не первый раз э, находятся вообще на самом деле в парламенте, свидетельствуют, что из года в год это происходит. Вопрос «почему?». Все слишком политизировано. Понимаете, никому сегодня нет э, задачи действительно смотреть на ситуацию в общем. Была ли дискуссия, вот я, например, задавала Понял, вопрос, скажите, а почему мы наступный... отменили коэффициент альфа? Угу. На меня смотрят говорят, а что тебе от этого коэффициента альфа? Тебе при этом что-то на округ дадут Давайте или про... еще что-то? Вот, системно Давайте... системно соди... так, документ вообще питания. рассматривать, чтобы для... он работал относительно всей страны, а не отдельных каких-то Та взятих округов територій там удал, тому ні. Зрозуміло, так. дивіться. Я Поэтому... б ну я б моя воля я присвятив би взагалі темі бюджету, просто телемарафон багатоденний. Але все ж таки, у нас наступний гість і останнє питання, яке ми думаємо маємо, маємо таку надію буде зрозумілими для нашої аудиторії порівняно з минулим роком. вы для себя улюбленных народных депутатов сбільшили чи зменшили финансирование? уменьшение идет уменьшение На да более высотки? того что ну э, порядка 30%. но я хотела бы чтобы а вы в эту статью э, ну Дадите, я встану пять минут, найду таблицу. Это уже у вас проект. А, Это что там проект, нема, там, там, там таблица, таблица, там сводную таблицу, таблицу ну, нужно смотреть. Добрый, да. ну, в любом случае, я вам да, скажу, да, то есть порядка 30%. Mm -hmm. Плюс, для того, чтобы посмотреть, как идет роспись этой статьи, ведь э, она, э, цифра содержит в себе содержание средств на Вытраты, международные там, организации, mm -hmm. на командировки, на содержание всех зданий, которые находятся, уже, находятся, на находятся на балансе, да, всех mm -hmm. объектов, которые находятся на балансе, опять же, То есть, и, да, все, в общем-то, на самом деле находится в цій статті. Вона угу. существенно зменшена на 30%. Не бували випадок, депутати зменшили собі фінансування. Ми ще перевіримо, власне кажучи, цифри і параметри бюджету сьогодні ухваленого на 2014 рік. Я думаю, що кінця дня він з'явиться вже його можна буде проснути. Подивимося, подивимося обов'язково. обов'язково. Оксана Калетник, член бюджетного комитета, представник фракції Комуністичної партії, була сьогодні нашим гостем. А у нас навіть...